Фух. После вчерашней водки и виски, да? Ага. Вода есть попить? Дофига. Целый сзади рюкзак. Ага. Давай чуть передохнем, может. Фух. Воды будешь? Фух. Ну, это один такой, жесткий, самый жесткий. Ага. Обратно еще нет. Зато все шлаки. Будем надеяться. Говно выходит. Весь алкоголь выходит. Алкоголь-то пофиг, главное шлаки, чтоб вышли. Ну, все выходит. Быстро прогоняет, очищает. Прикольно, фильм. Ага.
спускаться, потом позиционировать будешь. Ага. Расслабленно будет. Дима, давай еще чуть-чуть. Фух. Фух. Блин, лень рюкзак снимать. Энергии затрачу. Ну давай, давай, чуть-чуть. О, последний рывок, горку поднимем. Ага. Сядем. Фух. Сниму все-таки рюкзак. Тяжелый, зараза. Сейчас, подожди. Воды хочешь? Фу.